лица делегации Союза абхазских добровольцев Карачаево-Черкесской Республики я обращаюсь к вам на внеочередном вашем съезде АРО в связи со всеми происходящими событиями. Дорогие наши братья, мы приветствуем вас в своем обращении. Мы понимаем, что нынешний съезд проходит в очень тяжелое время для республики, которое связано не только с какими-то личными амбициями. Здесь вопрос идет не о личных амбициях, здесь вопрос идет об общественном и социально-экономическом положении в республике. За все время мы всегда были вместе рядом с вами. Мы принимали участие в Отечественной войне 92-93 год. После войны наши братья находились здесь рядом с вами, помогали поднимать экономику, помогали защищать границы. Это было, это есть и будет. И на сегодняшний момент мы внимательно смотрим то, что происходит. К сожалению, мы не можем прийти и сказать, мы хотим вот этого президента или хотим вот этого. Мы не можем вам указывать народу Республики Абхазия. Мы можем только его поддержать. Как мы поддерживали и поддерживаем с 92 года. Но каждый из нас, который находится здесь, который сюда, от чего лица мы здесь выступаем, имеет свое политическое мышление и прекрасно понимает, что происходит в стране и к чему это ведет. Сейчас перед Абхазией стоит очень непростая задача. Это выборы нового президента Акаду. Нынешний вновь выбранный президент, он должен будет закрепить те позиции, которые на сегодняшний день достигнуты. Как в общественном положении, так же и в социально-экономическом. А другого выхода нету. Та стратегия, которая проводит на нынешний момент АРО, и те организации политические и общественные, которые ее поддерживают, она ведет в будущее. Это ясно и понятно. Только слепой не может этого увидеть. От всей души, я действительно говорю от всей души, от запада, мы желаем вам, мы рядом всегда будем с вами. Независимо от того, у кого какие амбиции, кто чего хочет, но вопрос в другом. Мы всегда будем рядом с вами, мы всегда будем находиться. Кусок хлеба мы с вами делили